<laughs> Стартап-шоу стартуя. И а, лайк это мистер Сани. И снова а, что таки найтиковища прогрессивная информация это фановые настрой, а также а, топ-5 столичных мест, у которых обоих нужно потрапить уже на ближайшем Есть множество подарков и целых два победителя. Потом, пожалуйста, будьте с вот нами нам совсем памятаю. вскоре, вскоре, вскоре. <свят> и возвращаемся к любительнице города Киева и секретным дворикам. Юлія Бевзенко, засновниця проекту Сікретний дворік і водночас головний екскурсовод. Команда організовує нестандартні екскурсії столицею. Щодо музеїв, які можеш порадити, могу посоветовать один музей. Кстати, недалеко від вашого каналу, якщо пойти по улочке цимбалів яр. то там можно найти один музей, который называется Музей семьи э, Якубовских. Этот музей насчитывает самое большое количество собраний э, старинных икон 17-18 века, деревенских икон. Например, там есть дуб, э, в который когда-то ударила молния, он раскололся на две части, возле него 17 тысяч подков находится. И эти подковы реставрируются и потом продаются как сувениры. Там есть, например, собрание старых утюгов, таких вот тяжелых. Невероятный музей. В этом же районе, кстати, в Голосеевском, находится музей, литературно-мемориальный музей писателя Максима Рыльского. Невероятный дом его, в котором он жил, и там работает прекрасная женщина Надежда Федоровна, которая помнит еще этого Максима Рыльского Ого. и с сыном Максима Рыльского составляла книжку о Табее Рыльском, об отце Максима Рыльского. Хорошо, вот выходные есть свободные, куда пойти, куда посоветуешь пойти? Если говорить, вот, например, о двухчасовом припров... времяпрепровождении uh -huh. в музее, то это, конечно же, Национальный исторический музей, музей истории Украины. Там этажа. И что интересно, первый этаж да, начинается э, с экспозиции Трипольская культура, раскопки. А четвертый этаж уже заканчивается концертными костюмами Ани Лора, Крусланы с Евровидения. И, конечно же, сегодняшними событиями, связанными э, э, с Украиной. Вот, поэтому этот исторический музей очень советую. Юль, я вот очень часто бывала в разных местах, да, вот там ездишь по миру, большие группы, есть тетечка экскурсовод, которая говорит, пожалуйста, следите за мной, вот я сейчас марширую, вот у меня красный зонтик, и говорит, и, реально вот весь, да, сюжет, как бы, само разговорной ее речи запоминается в серии как бла-бла-бла-бла-бла в 1596 году, бла -бла -бла думаешь, а, так много, ну, интересной информации, казалось бы, но она не воспринимается совершенно, плюс жара, много людей, и она uh -huh. так, ну, может быть, не, не всегда внятно расскажет, не поделится от души. Скажи, вот в чем проблема вот этих вот масштабных, обычных экскурсий? Вот плюс, я скажу плюс сначала, вот этих людей, э, очень образованных экскурсоводов с опытом, uh -huh. которые действительно доносят, хотят донести до нас очень интересную информацию, но они делают это немножко таким лекционным, ну, как лекция, uh -huh. да, поэтому я на экскурсиях просто даю тот uh -huh. же материал, который и они, да, но я стараюсь просто делать выжимку, потому что всего не расскажешь. Mm -hmm. Я делаю просто такое правило. Ребят, я вам я вас останавливаю возле каких-то объектов. Mm -hmm. Говорю два-три предложения интересно, прикольно, чтобы вы запомнили. А потом, если у вас будет вопрос, в каком году это было построено, да, я уже отвечу в тот момент, когда мы будем двигаться от этого объекта к следующему. Для того, чтобы всю остальную группу, ей же может быть неинтересен ваш вопрос, да. правильно? Если есть вопрос, на который ответ я не знаю, я говорю, ребята, в фейсбуке напишу, найду информацию, потому что я тоже всего знать не могу. Угу. Поэтому у меня такая дружеская атмосфера. У меня на прогулках люди знакомятся, я дарю им печеньки, брелочки. Знакомятся, женятся женится, да, встречается. Какая стоимость экскурсии у тебя? Шестичасовая прогулка есть с обедом, допустим, включен oh. обед. Включены всякие по дороге лимонадики и вкусные компотики в каких-нибудь кафе. Это стоит 250 гривен. А регулярные экскурсии в субботу и воскресенье, они стоят 80, либо 100 гривен. И теперь 5 найкращих топ-5 місць, які необхідно потрапити усім киянам та гостям уже цего тижня. Я могу сказать сразу три парка, которые особенно хорошо посещать летом, потому что хочется спрятаться от жары. Это Владимирская горка, то есть, это все в одном районе. Потом вы спускаетесь вниз, попадаете в крещатый парк, переходите по парковому мосту. В городской сад, который находится над стадионом Динамо. То есть ага. все думают, что тот парк, который над стадионом Динамо, это Мариинский, это городской сад. Это а, там, где а. вот мостик для поцелуев. Который... Мостик для поцелуев ага. он называется парковым мостом. Ну вот это получается три таких парка и до Мариинского если дойдете. Вот. Ну Киево-Печерскую лавру, если будете в том, в тех уже краях, тоже очень хорошо посетить летом, потому что не очень жар... там не очень жарко. Пять музеев там есть. Интересно. Можно и 4, 4, 6 книга печатания и театрального киноискусства, <свят> музыкального <свят> искусства. <свят> да, но это выставка, это ага. не музей. Выставка миниатюр Миколы Седристого, да. это выставка, а -а -а. это не музей. <свят> В пещеры спускаться? В пещеры можно спуститься, если вы не клаустрофоб. Мы уже сказали пять. Да, навірно, є да. Ну, якщо щось, то будемо повертатися до тебе okay. і обов'язково ще будемо спілкуватися та витягати нову цікаву інформацію. Дякую, Юрі, тобі. Тепер ми влюблені в наш міст ще більше. И совсем вскоре, ровно через час, вместе с хорошей музыкой, вас ожидают также новости. Yes, селфи с королевой Британии. Синий, зеленый. Какого еще цвета а, был а, цвет кожи у Зои Салданы? И, наконец, запитание от и Два победителя и набор подарков. Все это за 55 минут. 5.30. Встречаемся здесь.